Свист в ушах – это шея, это нервы, это височно-нижнечелюстной сустав, это напряжение жевательных височных мышц. Это пирамида височной кости может быть у вас затянута, зажата, и вам нужно идти в лекторий и разбираться с этим, потому что только в лектории я даю работу с черепом, работу с челюстью, с шеей на самом глубоком уровне, либо, если вы хотите профессионально, вы идете на бьюти-эксперт, учитесь профессионально и вы слушаете все лекции, разбираетесь с этим. Если вам конкретно только по себе, идете сразу в лекторий, там вы это уберете, начинаете работать с пирамидой височной кости, отрабатывать вот это вот напряжение, отрабатывать шею, разблокировка обязательно височно-нижнечелюстного сустава, у вас свист в ушах пройдет.